Бажаю здоров'я, шановні телеглядачі! З вами телепрограма Народна армія. Російські найманці та терористи взяли курс на ескалацію конфлікту. Не маючи можливості прорвати оборону наших військ, вони завдають ударів по мирному населенню Донбасу. Щодня у Дебальцевому, Авдіївці, щасті та інших містах і селах гинуть мирні люди. Причиною цих терористичних актів є пряма вказівка Москви залякати людей та знищити житлову і промислову інфраструктуру регіону. Мета цих злочинів посіяти зневіру серед населення та завдати тяжких ударів по економіці нашої держави. Зруйновані будинки і підприємства, смерть і голод це нова реальність, яку приніс з собою руський мір на схід України. У сьогоднішній програмі ми поспілкуємося з захисниками нашої держави, які боронять її на передовій та віддають всі сили для допомоги у тилу. Щодня Дніпропетровський військовий шпиталь приймає нових пацієнтів. Це не тільки поранені у ході бойових дій, це також військовослужбовці, які отримали травми побутового характеру. Є пацієнти з вірусними захворюваннями, загостренням хронічних хвороб. Однак, на жаль, переважно більшість складають поранені у ході антитерористичної операції. Найбільш важких доправляють до Дніпропетровська літаками та гелікоптерами, а з аеропорту розподіляють по лікарнях міста. Найголовніше у медичній евакуації це час. Ці хлопці прибули з під Дебальцево, де наразі точаться жорстокі бої. Хлопці розповідають, що супротивник застосовує повний спектр наявних озброєнь від стрілецької зброї до важкої бронетехніки та реактивної артилерії. Найбільш важких поранених відразу поміщають до реанімації. За Заврім проведення антитерористичної операції на юговосопі нашої країни починають з 15 апреля 2014 року і по сьогоднішній день. военнослужащими, врачами, хирургами, травматологами, специали... другими специалистами. Из района проведения АТО к нам было доставлено порядка 6 тысяч человек. Значит, из этого числа 4 тысячи военнослужащих за минувший год находились было проведено лечение непосредственно в нашем военном госпитале. Вот эти военнослужащие с различными степенями повреждений, с различной степенью тяжести были размещены непосредственно в хирургическом отделении. И им здесь оказывалось квалифицированное и специализированная хирургическая помощь. Самыми такими пиковыми, ну, скажем, инфарктными месяцами вообще для всей нашей страны и для медицинской службы в частности, это были незабываемые и июль, август месяц, когда мы ежедневно принимали и отправляли в другие лечебные учреждения. У Министерства обороны Украины порядка 70-80 человек. То есть это так по сути скажем, круглосуточная работа, в которой были задействованы весь врачебный коллектив госпиталя. Я не хочу акцентировать внимание только на врача хирургического профиля. Это и медицинские сестры, это операционные сестры, это весь врачебный коллектив. У нас не было при всей тяжести поступивших травмированных больных. У нас не было ни одного случая смертельного исхода по лечению указанной категории военнослужащих. Большую помощь в работе в организации и ну, неоценимая помощь, та, которая была оказана нам. это... Отдельное, отдельной графой нужно выделить с, с искренними слов, с словами сердечной благодарности волонтеров, которые работали в нашем госпитале. Волонтеры вот наравне с нами, не считаясь ни со временем, и, и в дневное, и в ночное время организовывали здесь прием этих военнослужащих проведения необходимой санитарной обработки, участвовали в перевязках, помогали организовать эту эвакуацию, выполняли всю работу, которая мы вот своим коллективом, учитывая вот, штат нашего госпиталя на то, на то время, у нас штат был госпиталя, вот, мы конечно без их помощи они могли он, он бы справиться. И э, огромнейшее им за это спасибо вот, э, чисто э, человеческое. Нам э, не привыкать, вот, но единственное, что, конечно, э, вот, возобновилось э, скажем, чисто человеческие сердечные раны, вот, когда вот, мы снова видим наших военнослужащих граждан Украины, которые стоят на защите интересов, единства нашей страны, вновь получают ранения, вновь получают физические, моральные травмы и продолжают поступать. Ну, несмотря ни на что, мы, военные хирурги, продолжаем оказывать ту медицинскую помощь, которая от нас зависит. И все свои силы, знания мы отдаем и посвящаем тем нашим защитникам, которые стоят на защите интересов Украины. Механік водій бойової машини піхоти Василь родом з західної України. У складі першої танкової бригади виконував завдання під Волновахою. Там і отримав травму. Наразі ним опікується старша медсестра Алла. У шпиталі жінка працює з 2000 року. Зразу як закінчила інститут народної медицини, одразу же прийшла сюди воєнний госпіталь. Коли два в Радіни почали поступати, теж було важко. Ми справлялися, ми працювали по дві сестри і би, на телефонах, де живе. Управлялись им. День в операционной может и по 5, и по 6 быть человек. Может и больше. У нас недавно был мальчик, да, мы всем госпиталем боролись за его жизнь. И вот сейчас перевели в Киевский военный госпиталь. Там 19 -го числа было января, и у него была ампутация ноги. Мы все, конечно, боролись за его жизнь, думали, что спасем. Что нормально, он сейчас в Киевском военном госпитале находится. Не всі, хто отримав первинну медичну допомогу у Дніпропетровському військовому шпиталі, залишаються тут на лікування та реабілітацію. Частина пацієнтів відправляється до спеціалізованих медичних закладів України або прямує відновлюватися за місцем проживання. Адже зустріч з близькими та їх турбота це найкращі ліки та запорука успішного одужання. Сергій захищав Донецький аеропорт, там отримав поранення. Після надання допомоги у Дніпропетровську попутним бортом вилітає до рідної Вінниці, де на нього чекають рідні. задача был недалеко от позиции, недалеко от аэропорта Донецкого. Выполняла задача по обороне данного рубежа своим подразделением. Был травмирован во время артобстрела. Сейчас, как говорится, я эвакуируюсь. Как вам сказать, постоянные обстрелы, минометные обстрелы. Диверсионные группы выходят постоянно, и провокационные нападения. Ну, и были попытки окружения. Ну, ребята держатся. Ребята держатся, настроение боевое, как говорится, и позиции не сдадим. Непосредственно я э, не сталкивался с, с российскими военными, но то, что российские сбройные э, вооруженные силы действительно там находится, это факт. Это знают уже все, это доказано. Э -э, как говорится, брались и пленные, как никто не знает. Ну сброд, сброд воюет и не только население ДНР, э -э, ну как говорится, российское население люди разного контингента есть. В основном, я хочу сказать, конечно, люди не из лучшего контингента и не из лучшего общества. Судя по плену. Да. День соборности Украины запомнился больше всего. Они в этот день... На нашей позиции было нападение серьезное. Шел долгий бой, как говорится, позицию отстояли было много пострадавших. Ну, с достоинством бой ребята встретили. А вот. Сейчас ситуация, конечно, напряженная, но я считаю подконтрольной. Что бы вы хотели сказать тем ребятам нашим, которые сейчас находятся Ребят, на линии фронта? Ребят, держитесь, все будет хорошо однозначно по-другому и быть не может. Настроение поднимайте себе, ждут родные, ждут близкие. Этим живите, верьте, и все будет у вас хорошо. Дай Бог с Божьей помощью. На этом я с вами прощаюсь. Та бажаю міцного здоровья и мирного неба. Передачу провів Лейтенант Романов.